Люблю, милый друг, я твои смс-ки. В них мысли лаконичны, суждения резки, в них юмор лукавый и скрытая нежность, и юная сила, и ласк неизбежность. Читаю их дома, читаю в дороге, и вижу глаза твои, руки и ноги. Свой модный мобильник в трусы я вставляю, и фото гиганта тебе отправляю. И ты мне ответишь, ты наглая рожа, и фотку секретную вышлешь мне тоже. Читал я, что в древности люди любили острее и ярче, и не по мобиле. Паоло не так объяснялся Франческе, а я обожаю твои смс-ки.